Вот я уже построил, и я рядом с деревней. Да, я специально это сделал рядом с деревней. Вот, смотрите. Вот у нас липкие поршни берем. Вот так вот с вами. Открываем рычажки. Вот. Давайте. Вот смотрите, видите, у нас тут лестница выдвинулась такая. А если хотите, можете закрыть ее. Вот так, вот так и так. Ну, механизм очень простой. И тут у нас с вами, вот видите, я вам сейчас покажу со стороны, как это делается. Сначала берем редстоун, потом рычаг у нас уже есть. Сейчас редстоун, вот он у нас. Берем с вами, вот так вот проводим аккуратно. Вот сюда, вот сюда, вот сюда и вот сюда. Все. Вот включаем рычаг. И вот смотрите. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Этот способ, чтобы вас не загрифили в разных серверах. Ну, как бы у вас будет второй этаж, там будут всякие драгоценности, знаете. А вам придут и загриферят. И все. И они не поймут, как вообще туда пробраться. А тут у вас специальный скрытный механизм есть. И вы можете просто взять и выдвинуть это все дело. Погнали к деревне. Вот. Я вам сейчас покажу. Ну, если вы в деревне живете, например. Вот деревня у вас. Такие приходят гриферы, ломают големы. Наверное, вы в первую очередь будете его ломать. Вот. И берем, знаете, доски из древесины сосны. Выставляем. Это представим, что у вас стенка такая. И она ведет у вас на второй этаж лестницы. Строим 3 слоя. Все, построили. Это уж 4-й слой. Теперь берем. Вы думаете, а как тут поставить? Если так, то липкий поршень сюда. Если так, то сюда он будет. Если так, то невозможно. Если вот так, то тоже невозможно. Он к вам будет поворачиваться. А дело все просто. Берем, обходим. И ставим мы с вами... Блин, нафиг этот песок сломал. И ставим... Так, друзья. Прошу прощения за посторонние звуки. Господи, ну давайте вот сюда вот смотрите. Вот к вам повернуто и вот сюда вот. Вот. Вот так. И тут у вас липкий поршень. И вот так вот можете все это дело вот так вот заткрыть тут. И тут тоже заткнуть. И ну, беспалевно получится. И теперь берем любой блок. И так делаем со всей лестницей. Вот. Давайте вот тут вот. Хоп, она и сюда. И вот сюда. Все, у вас получается тут еще 3 лесенки таких скрытных будете. А вы думаете, а как поставить вообще? Тут вот у вас такая вот это, вы никак не поставите. Вот так, если будете так. Никак вы не поставите. Тогда берем такой вот хитрый очень способ. Читерский. Теперь берем вот так вот. Хоп, она. Сюда. И еще 2. И вот, смотрите. И у вас тут вот такая вот ячейка появилась. Ставим и все. И все. И вы можете это спокойно, прекрасно убирать. И у вас тут будет такой хитрый механизм. И так делаем со всеми. Если вы нубик, то у вас ничего не получается. Не получится.
Но этот механизм даже нупики знают. А чтобы быть хуже нупика, так это вообще... Человек должен быть тормознутый. Прошу прощения. Вот, он вас тут ломаем. Так. Вот сюда. А нафиг я это сделал? А зачем я это сделал, друзья? Ну ладно, давайте. Оп, она. Так. Да блин! Если бы я мог монтировать видео, я бы это давным-давно сделал. Это мучительно. Вот, смотрите. Вот, блять. Вот. Смотрите, вот сюда ставите. Все. И вот сюда опять, друзья. Ломаем вот это все, чтобы было беспалевно. Вот так вот. Вот так вот, друзья. И давайте с вами мы вот так вот. Вот так вот, друзья. Строим лесенку. Вот, я вам 100 раз повторю. Это. Вот. Давайте вот так вот, а. Вот так вот. Все. Все. И давайте с вами... Ой, тут я забыл с вами, друзья. Вот тут... Да хватит! Вот, друзья. Сюда вот. Опа. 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 И смотрите. Вот сюда ставите рычаги. Я вам уже говорил. Вот. Тут у нас бабка сумасшедшая. Так что вы не слушайте ее. Это она сама собой. Вот. Ну, у нее уже, она старая, у нее уже мозги того. Вот, смотрите. Сюда. Опа-на. Сюда ставим и открываем. Хопа-на. Открыли, и тут у вас появилась лестничка. Вот, поднимаемся. Блять. Поднимаемся, и все. И все. И вы можете, друзья, вот так вот задвинуть. Ты достал, голем. И вы можете также все задвинуть на место. Только не перепутайте с обычными поршнями. И все. Приходим. И все. И все. Ну, с вами был Роман. Всем удачи. Всем пока-пока. Я тут записывал лайфхаки специально для вас по Майнкрафту. Все, всем пока. Может быть, в этой деревне мы с вами и повыживаем. Всем пока-пока.